Так, парни, всем привет! Сегодняшняя моя работа — подготовить вот этот камин, fireplace, для укладки плитки. Здесь был сделан демонтаж, но еще не до конца его сделали, я уже закончу. Вот это вот надо будет все повыбивать. Суть в чем? Вывести плоскость и обложить его плиткой. Плитка вот такая вот плитка, 24 на 12. Изначально было задумано его заштукатурить и штукатуркой вывести всю эту плоскость. Но мы поняли, что это будет очень трудоемкий и как бы нецелесообразный. Здесь такие глубокие перепады, такие вот прям голову можно туда засунуть, такие вот большие ямы. Я принял решение вот сюда вообще вот столько набрасывать, но это вообще ни в какие ворота не лезет. Вот такие вот дырки. Это никак не заштукатурить. Если бы обкладывалось все это каким-то декоративным камнем, да, то можно было еще как-то это все булыжником сыграть. Но человек выбрал материал плоский, ровный. Это обычная плитка. Ну, это дело хозяйское. На вкус и цвет, как говорится, товарища нет. Значит, плоскость я решил построить здесь каркас металлический. То есть металлический каркас будет здесь, где будет самый жар, да, температура. Дерево я буду применять вот уже здесь, потому что это тоже дерево, это тоже дерево. Как-то к нему максимально близко, плотно, то есть к нему прижаться и цементными панелями все это зашить, вывести плоскость, ну и, собственно, обложить все это плиткой. Также и вот снизу, вот эту высоту по периметру. Здесь будет немножечко проблема. Здесь два вентиляционных окошка. Видимо, как поддув. Вот здесь одно и здесь одно. Здесь надо еще повыбивать все. Ну, дом идет на продажу, поэтому... Ну, в любом случае, сделать надо качественно, хорошо. Вот. Почему металлические? Здесь нельзя применять и деревянные, ну, потому что здесь жар, да. Здесь сделаем квадрат. Вот этот полукруг, он останется. У нас немножко будет так в глубине. Кирпич зашлифуем. Привести его в чистый вид. Вот. То есть кирпич останется у нас чистеньким. А все это обрамление, вот эта вот толщина снизу, вот эта вот толщина будет здесь. Ну, штукатурить такую толщину, конечно, ну никак. Вот. Здесь еще маленький слой, а здесь очень много. Сантиметров 10. Ну, это никуда не идет. Так. Надо будет еще аккуратно вот это вот обойти. Ну, в общем, все такие мелочи, обрамления, все здесь будет. А вот этот верх уже будет из толстой гранитной плиты. Целая, монолитная. Вот. Длина его, кстати, почти 11 фит. Ну, 10 с половиной, вот где-то. Высота 5 фит. 5 на 11, скажем так. Вот такой объем работы. Погнали строить. В общем, вот так вот стартанул каркас. Делаю потихоньку. Кое-где еще косые вставлю. И начну обшивать. В принципе, вот вокруг, где самый будет такой жар, да, дерева нет. Но уже подальше уже использовал дерево. Вот дерево. Вон там вверху. И вот вертикальное тоже дерево. Сейчас еще пару косых вот таких сделаю сюда. Металлического профиля. Ну, как-то так. Не судите строго по поводу крепежа. Я знаю, есть всякие крабы, кронштейны,
все такое, но я решил не заморачиваться, все равно это будет обшиваться. Вот такими вот саморезами все скрутил. Достаточно все жестко. Здесь к бетону привязался вот такое у меня оружие есть. Вот для него патроны. Вот такие вот патроны вставляются. Вот настоящий патрон. Сюда вставляется патрон. Сюда вставляется вот такой гвоздь. Ну и в общем это все дело так заряжается. И сюда молотком хлоп. И вон там это все прибивается. Вот так это выглядит уже в конце. Входит жестко, мертво. Как-то так. Сейчас обошью, посмотрим уже, как все это получилось. Короче, продолжаю одновременно и строить, и ломать. Вот такое вот дерьмище тут творится. Еле разобрался. Тут черт голову сломит, что тут было. Такой вот бетон на сетке. Я не знаю, что это такое. Оказывается, вот это то ли это втягивает, то ли вытягивает. Здесь стоят такие как кулеры, ну, вентиляторы. Здесь проводка проходит. И вон там все это дело. Конечно, кошмар. Кошмарище. Вот такое вот тут изъебство творится. Тут то же самое. Сейчас надо вот это вот все убрать. Вот в такие вот мешки я убираю. И работать над вот этими двумя углами. Их надо укрепить, потому что вот это вот, ну, ни в какие рамки строительства не входит. Вот это вот кривизна тоже, я не знаю, как тут все это держалось, на чем это. Ну, в общем, надо будет сейчас все это усилить, укрепить и обшить по вот этому верхнему уровню. Возня, конечно, мелкие детали, все такое не масштабное, не крупное, хоп-хоп-хоп, а приходится вот нагибаться, вот это вот все выгребать оттуда. Но работа есть работа, за это платят. Так что продолжаем строить. Let's go. В общем, как-то так я закончил вчера день. Все это зашил, обшил. Ну, сегодня уже начал вот плиточкой обкладывать. На вот таком вот этапе я вчера закончил этот объем. Сейчас просто затереть швы, все помыть. Ну и как-то на этом моя работа будет закончена. Кстати, как вам такой лайфхак? Вот такими струбцинами поддержать нижнюю плитку. Кому интересно, берите на вооружение. Такие длинные струбцины. У меня есть поменьше струбцины. И побольше. Иногда нужно поддержать плитку наоборот. То есть можно струбцины поменять. И они начинают раздвигаться в разные стороны для поддержки вот этого. Но сюда они у меня не лезут. То есть можно применить вот так.
можно применить вот так. Надеюсь, понятно, о чем я говорю. Очень удобно. Работу приняли, все нормально. В этот дом мы еще вернемся немножко попозже, по мере подготовки объема работы. Но это уже будет контент для другого видео. Остаемся на канале, смотрим, комментируем. Всем удачи, всем пока.